Привет, с вами Вилсаком, избитая по своей сути фраза, но действительно, кто в детстве, глядя в звездное небо, не мечтал стать летчиком или космонавтом? Я вроде понимаю законы природы, физики, но до сих пор, глядя в небо, мне сложно представить, что там, в открытом космосе, работают люди, и как это вообще происходит? Можно интересоваться астрономией или не очень, но там в холодном космосе постоянно происходит что-то интересное. Совсем недавно ученые НАСА созывали пресс-конференцию, на которой объявили о нахождении системы, получившей название TRAPPIST-1, состоящей из 7 планет, 3 из которых пригодны для жизни теоретически, чертовы экзопланеты. И сразу какой-то мороз по коже. Лично у меня прямо четкое ощущение, что мы с вами в этой вселенной далеко не одиноки. Это уже другой вопрос, какие там формы жизни, прилетят ли они к нам в Чертаново. Это наша земля. К чему я это все? Недавно лазил по интернету и внезапно нарвался на сайт Роскосмоса, новость на котором меня просто поразила. Роскосмос объявляет открытый набор в отряд космонавтов. Звучит как-то прямо очень странно, поэтому я, конечно же, не поверил. Но потом я нашел приказ Государственной корпорации по космической деятельности об утверждении положения о проведении открытого конкурса по отбору кандидатов в космонавты Российской Федерации в 2017 году, то есть типа любой может стать космонавтом. И наворачивать вот такие замечательные кульбиты на Международной космической станции. Сегодня мы узнаем, какие требования предъявляются кандидату в космонавты Российской Федерации, а также какое там нас счастливое будущее в колонизации Марса ждет. Желаю вам доброго полета! Я вам сейчас пару тем накидаю, чтобы вы просто понимали, что вообще в мире происходит. Например, проводятся тесты вот такого ховерборда, полноценного настоящего летающего. И, наверное, совсем скоро он поступит в коммерческую какую-то продажу, можно будет себе такую штуку купить. А вот энтузиасты взяли тысячи фотографий Марса, обработали их, и получилось вот такое вот видео. Фантастический настоящий ландшафт Марса. Вот так там все и выглядит. И это, вообще тоже... Мне вообще нет слов, когда я вижу подобные вещи. На этом фоне Элон Маск со своим SpaceX и посадкой первой ступени ракеты на платформу в океане не выглядит как что-то экстра вау. Они, кстати, сейчас сажают с переменным успехом, скринов в позитивный результат. То есть это экономия, ускорение и вообще мега классно. Джефф Безос, генеральный директор Амазона, на секундочку, в своем твиттере хвастается, как он управляет антропоморфным огромным роботом. Он пока далек от того, что мы можем видеть в фантастических фильмах, да и вообще то, что делает Boston Dynamics сейчас, мне кажется более перспективным, но сам факт, если что, через десяток лет можно будет вот на таком аппарате гонять и ручищами страшные вещи творить. Космос космосом, а кушать Валя должен. Андромеда, Mass Effect, свежевышедший. Я поиграл, там есть определенные претензии у народа к анимации, поверьте мне, все это в пользу бедных. Игра про колонизаторов, про космос, и это совсем другой Mass Effect. Я, наверное, сделаю обзор и расскажу отдельно, но если что, если вы не годитесь в космонавты, можете хотя бы поиграть в Mass Effect Андромеда. Итак, вы хотите стать космонавтом Российской Федерации. Требования, предъявляемые к претендентам. Все достаточно просто. Претендентом в космонавты, а всего 8 вакантных мест, может стать любой гражданин Российской Федерации в возрасте не старше 35 лет. Вроде как я подхожу. Правда, потом я читаю пункт 7.2 и понимаю, что высшего инженерного образования у меня нет, равно как и опыта работы в авиационной и ракетно-космической промышленности Российской Федерации, к сожалению. Дорогие друзья, близкие и незнакомые, через несколько минут могучий космический корабль унесет меня в далекие просторы Вселенной. Кстати, для меня стало открытием тот факт, что наша Земля из космоса выглядит не совсем так, как в кино. С 1957 года вокруг шарика скопилось 40 тысяч единиц мусора диаметром больше 10 сантиметров. Большая часть всего этого безобразия сгорает в атмосфере Земли, но сейчас уже ученые задумались над тем, что ситуация на самом деле драматичная, и если не предпринимать никаких действий, то все может сильно ухудшиться. В этом контексте завязка фильма «Гравитация» выглядит вполне реалистично.
Многие слышали о том, что была такая программа «Марс-500», но не все знают, что это была российская программа, и проходила она в Москве. Эксперимент по имитации пилотируемого полета на Марс. И это было, конечно, очень круто. В 2011 году команда людей 520 дней провела в изоляции. Эксперимент был максимально приближен к реальному пилотируемому полету на Марс с возвращением на Землю и осуществлялся Институтом медико-биологических проблем РАН в Москве. Такие эксперименты вообще проводились по всему миру, в том числе и проводятся сейчас. Но еще в 90-е американский миллиардер Эдвард Басс решил создать в пустыне Аризоны замкнутую экосистему, которая имитировала бы жизнь на другой планете. Называлась она Биосфера-2. Предполагалось, что Биосфера-1 — это Земля. Собственно, вы сейчас этот комплекс и видите. Авторы эксперимента пытались понять, смогут ли люди работать полностью автономно в условиях изоляции. У них была своя еда, вода, атмосфера, и, к сожалению, все закончилось очень плохо, когда сначала урожай, что называется, не взошел, а потом закончился кислород. Земля, я космонавт. Все работает нормально. Пора в полет. Если вы верите в свои силы и в будущем хотите вместе с Роскосмосом покорять другие миры, став космонавтом, по ссылке в описании я оставлю тот самый документ, где указаны все требования к кандидату. Кроме заочных требований — возраст, образование, гражданство, есть еще и так называемые очные тесты по медицине, психологии, и в том числе нужно, например, знать хорошо русский язык, а также иностранный, разбираться во многих вещах, информатика, например. Причем мне понравилась позиция, что нужно знать, как пользоваться антивирусом. Может быть, Роскосмос что-то подозревает или что-то знает, о чем нам не говорят. И опять же, если что, вот такие нормативно-физические упражнения для претендентов в космонавты. Подтягивание на перекладине, угол в упоре на брусьях. Вот здесь я уже сломался. Я, к сожалению, не подхожу, хотя что там, похудеть, немножко обучиться инженерному делу, и еще у меня есть пара лет в запасе. А вы можете попробовать. А если вы спортсмен вроде меня, то можете играть в Mass Effect Andromeda. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если вы мечтали стать космонавтами или вам просто понравился этот ролик. Меня удивило, что можно вот так вот определенные требования соблюсти и стать чертовым космонавтом. Это круто. Пока. Мои друзья, соратники, товарищи, коллеги по работе в отряде космонавтов совершили свои незабываемые космические рейсы.